Всем привет, всем доброе утро. На часах 8. На улице сегодня изменение погоды. Вы уже заметили, опускаемся вниз, и вот такая картина. Ночью выпал снег. Его совсем немного, но все белое. Только вчера сказала, что уже снега и не хочется, и вот, пожалуйста. И сейчас он срывается, небольшой. Сейчас не видно, но маленький-маленький такой снежок. На градуснике -1. Андрей пришел с работы, говорит, на дорогах скользко. Не на всех дорогах. Ну, не на всех дорогах, вот, дополняет. Если, конечно, минус так и останется, так и будет. А если плюс, начнет таять. Так что у нас пришла зима. С одной стороны опять грязь, опять слякоть, а с другой стороны очень красиво на улице, очень. Несмотря на то, что небо пасмурное, такая красота. Все беленькое, чистенькое. Синички сегодня рано прилетели. Ну так, чтобы их много было, не видно. 1, 2, 3. Ну, прилетают. Я думаю, из-за того, что нет ветра, сейчас нет снега, поэтому и нет у них такого кипиша. Хотя утром встала, кормушка была пустая. Значит, они еще раньше прилетали. Ночь в городе, слава богу, прошла спокойно. Ничего громкого не было. Отдаленные бахи, конечно же, кому-то, возможно, и слышны. Но проснулись, и сейчас все вокруг тихо. Вот больше синичек появилось. Видите? Отовсюду смотришь, с одной стороны, с другой стороны, оттуда, летят, летят. Ох и синички. А вот и воробушки. И вот смотрите, 4. И еще 5, по-моему. Так что их и немало. Сегодня их много. Смотрите. Оккупировали кормушку. Синичкам не подлететь. Но я рада, что они есть. Вот так вот. Так что воробушки тоже есть. Дел у меня на сегодня достаточно. Много нужно чего сделать. И стирка, и уборка. Поменять постели. В общем, хватает чего делать. Буся сидит здесь, отвернулась от окна. И синички тогда нормально подлетают к кормушке. Только повернется, все, не видно. Все они прекрасно понимают. Некоторые вообще ее не боятся, а некоторые, конечно, не рискуют. Вот уселся в кормушке воробей. Все, и сидит там внутри. В сегодняшнее видео, друзья, добавляю повтор приготовления очень вкусной капустной запеканки. Я ее вам показывала уже не один раз, но недавно делала. Мне нравится эта запеканочка, и всем нравится, моим домашним. Поэтому, кто не видел, кто еще не готовил, смотрите дальше. Вот интересно, сел и сидит. О. Хочу всем сказать спасибо за советы по мозаике. Теперь я окончательно решила, что закажу такую картину. Вы мне написали некоторые нюансы, какую надо заказывать, с подрамником, с разнообразием цветов. И вот по этим параметрам я буду искать. Надо что-то попробовать новенькое и определить, что для меня лучше. То ли картины разрисовывать, то ли мозаику эту выкладывать. Ну, попробовать нужно. Друзья, говорила, ничего сегодня не буду готовить. Ну, посмотрела, вся такая еда как бы тяжелая. Картошка, мясо. Я хочу сегодня чего-нибудь такого легенького.
Поэтому хочу для себя сейчас быстро испечь капустную запеканку и показать вам этот рецепт. Я ее сделаю немножко, в небольшой формочке одноразовой. Значит, смотрите, 250-300 грамм капусты белокочанной я нашинковала, порубила ее еще ножом, чуть-чуть присолила и помяла руками. Добавила одну небольшую луковицу мелко порезанную и небольшую морковку, натерла на терке. Добавила пол чайной ложечки соли, перца по вкусу, одно яйцо. Сейчас все это перемешаю. Теперь для запеканки нужна курочка, то есть куриное филе. Но я хочу вообще без мяса ее приготовить. Кто хочет, значит, где-то 100 грамм куриного филе нужно порезать маленькими кусочками. Я немножко для большей сытости добавила 3 столовые ложки отварного риса, у меня был, и 2 столовые ложки сметаны. Смотрите, все-таки решила немножко добавить мясного вкуса. У меня был паштет куриный. Я буквально пару ложек добавляю сюда. Сейчас все перемешаю. А вы смотрите, можете курочку, можете тушенку добавить, колбаску вареную. В общем, кто чего хочет. Нет, значит, не добавляйте. Будет чисто капустная запеканка. Капустную смесь я добавила еще ложку муки. Все перемешала. И выложила ее вот в такую вот формочку, небольшую, одноразовую, хорошо смазанную растительным маслом. Тщательно вот так вот трамбовала, разровняла, и сверху еще ложечку сметаны нужно размазать по всей капусте. Сверху посыпаю запеканку небольшим количеством тертого сыра, ну, сыра грамм 20-25. И отправляю в духовку в разогретую. Буду запекать при 180 градусах. Время скажу попозже. Вот такая вот получается запеканочка. Готовится она 35-40 минут при 180 градусах. Сейчас немножко остынет и попробуем. Разделила я на части запеканку. Положила в тарелочку со сметанкой. Огурчик свежий. Сейчас попробуем. Она еще, конечно, очень горячая такая. Не схватилась. Она немножко остынет и станет поплотнее. Сейчас очень мягкая. Ну, сейчас все равно попробую. Горячая, не горячая. Очень хочется. Очень хочется. Очень вкусная. Обалденная. Мне кажется, с курицей будет вообще вкуснятинка. Здесь паштет придает немножко вкус куриный. И то вкусно. Капуста, скажу, хрустит. Она не мягкая. Можно, если кто не любит такой хруст капусты, сделать, к примеру, из пекинской. Она будет помягче. Но мне нравится, когда хрустит капуста. Очень вкусно. Вот вам простое, практически диетическое блюдо. Для ужина, для обеда. Попробуйте. Нападение, нападение. Начала бегать. Сегодня что-то рано. 9 часов. Не дает сесть в кресло. Сажусь в кресло, она прыгает. Да что же это такое, а? Что же это за кошка? Ах ты, драчуня такая, ну. Ах ты ж, драчуня. Где ты там есть? Ты где есть? А? Ах ты ж. Ах ты ж. А, драчуня. Драчуня. Драться будем, да? Драться будем. Ой, отцепись. Когти ж не подстригли еще. Представьте. Ух и кошка. Ух и кошка. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо. Все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. На градуснике уже 0 градусов. Температура поднимается. И скоро начнет все таять. Но пока любуюсь красотой. Снежком белоснежным. Все, всем тихого дня, всем до вечера.